Девочки, всем привет! Сейчас только досняла вам прошлый влог и решила сразу начну новый. Потому что есть что показать, но поздороваюсь, потому что вы его увидите позже. Так, с чего мы начнем? Сейчас мы будем с вами готовить. Будем мариновать ребрышки. Ну, я купила там, они у них есть, типа маринада какого-то уже, но я все равно делаю свой маринад. Я буду использовать соевый соус, мед, приправу карри и терияки. Ну, вы увидите, что я-то просто не буду озвучивать, буду показывать, но вдруг кто-то там не увидит ингредиенты, не поймет, где что. Вот. И я мариную ребрышки в этом соусе, ну, где-то часик-два часа, ну, то есть вот так, плюс-минус. Ну, минимум хотя бы час нужно помариноваться. У меня, наверное, сегодня выйдет подольше, потому что сейчас 3:30, но я буду готовить где-то часов 6-7, вот так вот. И потом буду запекать это все в духовке тоже. Ну, увидите, покажу. А запекаю я где-то 40-50 минут. Потом открываю фольгу и еще на 5 минут где-то в открытом виде уже, чтобы она подрумянилась. Вот, и покажу вам сейчас распаковочку, которую мы купили сегодня для дома, для ремонта, не знаю, показывать нет, ну, как бы подумаю, там все стоит, в принципе, может быть, и покажу, что мы купили. И ВБ распаковка. Вот, я все-таки забрала свои 2 костюма, футболку, тоже вам покажу сейчас. Ну а вы, как обычно, подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на мой ТикТок, ссылку я оставлю в описании. Ну, давайте начнем с покупок для дома. Ну, обои вы уже видели. Так, вот такие вот коврики в ванну. Тут их 2 штучки в комплекте, такой плотненькие они у нас до этого были. Ну, вот они выстираны у меня висят, тоненькие вот такие. Я их заказывала, вот мы вот купили сегодня. И больше по размеру, чем у нас. Так. Следующий это вот такой коврик в душевую. Тоже нам нужно заменить в другом цвете, на присосках. Тоже, наверное, побольше. А может и такой же по размеру, даже не знаю. С массажными такими штучками. Ну, а следующий для ремонта. Это вот такой же, думаю, покажу, раз делаю распаковку, раз он уже стоит. Это вот такой утеплитель. Как он фольгированный, я, честно, в этом вообще не понимаю. Это муж уже брал. Так, потом он взял себе вот такую дрель ударную. Что-то и вроде как перфоратор ему надо был. Ну, в общем, как-то она такая. Ой! Посоветовали. И вот там где-то электрическая пила. У нас раз камин, получается, у нас получается раз камин, а на кухне у нас маленький камин. И туда нужны необычные дрова, то есть необычного размера, нестандартного. Ее надо пилить напополам. Маша пусть капризничает. Проснулся, все равно капризничает. И поэтому она нам нужна. Вот. Но ой, там темно, там просто старший малыш еще спит. Вот. Но это я уже распаковывать ничего не буду, это его просто вам решила показать. Ну, как говорила, обои вы видели, и плюс, ну, мы еще не все купили. Завтра еще пойдем покупать. А сейчас будет распаковочка с ВД. Шла сюда, что там дети проснулись, играют. Может, там игрушки им какие-то купил, динозавров. Так, следующую, господи, распаковка с ВБ, что я вам обещала. Это вот такая вот футболочка. Белая, с таким принтом. Так. Следующее. Это костюм такой. Вот такие шорты. И вот такая вот футболка. Она свободненькая. Материал у них какой-то у меня розовый костюм, с розовый, серо-плюшевый такой. И еще один костюм, тоже такой же материал. Тоже футболочка тут свободная, она покороче, там длинная, тут покороче. Вот такая футболка.
И шорты уже свободные, коротенькие. Вот. У нас тоже распаковочка для дома. Кое-что. В общем, это набор, господи, кастрюль с крышками. Ну, я одну вам достану, наверное, покажу. Может быть, все достану. В общем, вот такие вот. Я такие хотела, как сковородки у нас. В общем, тут набор 3 штучек. Такие, кстати, вот у нас тоже новенькая. Все везде так обклеили. Ну, везде из столешницы положили, чтобы не царапались, как вот тут здесь у нас была у меня поклеена. Вот такая вот штучка. Тут такой вот набор. Большая, поменьше и прям самая маленькая. Следующая распаковка — это пижама. В общем, здесь вот такой вот, как он тут стороной. Вот такой топик идет, шортики и халатик. Вот такой тоже с лисичками. Тут рукав получается, ну, чуть покороче, чем 3/4. Ну, такой, короче. Даже, ну, подлиннее, чем в футболках, короче. Вот такой вот костюмчик вышел у нас. Поближе с вами поздороваюсь. Всем привет. Сейчас, зайчик. Мы уже съездили в больницу с детьми. У нас заболели опять дети, засоплевили. Вот. Ну, все хорошо, там ничего серьезного нету, слава богу. У маленького только сопли потекли. У Максима кашель и сопли. Вот. Ну, как бы все нормально. Вот. Муж сейчас тоже пойдет в больницу. Каждый день делаем перевязки. Тоже пойдет, но нужно ему продлить больничный свой, что уже по месту жительства. Не там, где он на работе открывал. В общем, тоже сейчас пойдет. И плюс я вам обещала сегодня еще показать, ну, сегодня вообще в этом влоге показать, у нас этот влог про Кристину еще будет. К тому же, сегодня у нас понедельник, в субботу мы едем на Кристины. Илюши, слава богу, ему, ну, не хуже. Если будет, конечно, хуже, придется отменять. А так вообще, я думаю, что все будет нормально, и мы поедем. Вот. И я вам обещала показать подготовку к Кристинам, распаковки тоже сейчас будут. Просто я сейчас подосвобожусь. Мне нужно сходить белье развесить, покушать, приготовить, и потом вам покажу. В общем, какие подарки мы купили, что мы вообще купили, что нам нужно. Плюс будут еще сборы. Вот, не знаю, это я буду показывать, как мы сумки собираем. Нет, что там показывать, вот. И, в принципе, я надеюсь, что я сами Кристины засниму. Какой-то кусочек, возможно, я вставлю, засниму, если как бы получится. Но думаю, что получится. Как бы мы, как Максима крестили, все снимали. Вот, и вот такой-то у нас получится влог. Плюс у нас еще должен быть ремонт. Ну как, часть ремонта уже сделана, муж утеплил наш туалет. Там у нас, ну это я вам не снимала, не показывала, я показывала только, что мы покупали, и то не все. Вот, утеплил, уже сделал, я как бы, ну, не снимала ничего этого, но
У нас еще мы собираемся клеить нашу спальню. Как, ну, обои я вам показывала, то есть это я вам покажу до и после. Ну, как вы видите, конечно, на влогах до какое было, но все равно покажу. Не знаю, когда мы будем сегодня, завтра этим заниматься. Ну, тоже это будет на этой неделе, но в этом влоге. Увидите уже дальше. Ходили сейчас в магазин, взяла вот такую тушь попробовать, хорошие отзывы. Якобы на ресницы просто и не попала. Сейчас мои уже там чуть-чуть осталось, надо снимать. Ну, снимаю я сама. Вот, взяла попробовать вот такую вот. Посмотрим, как отзывы у нее хорошие. Попробуем. Черная. Кто пробовал, девчонки, напишите в комментариях, как вам нравится, не нравится. Всем доброе утро. Сейчас вот проснулись, позавтракали. И сейчас будем с мужем клеить обои. Да, маленький, наверное, спать не уляжется. Будут помогать нам детки. Ну, в принципе, как вы и видели. Ну, покажу все равно. Вот наша до. Эти обои. Ну, все, не буду показывать. В комнате там кроватка стоит, ребенок. В общем, потом покажу после. А вот такое после у нас получилось. Сейчас еще прибираемся. Почти все убрали. В общем, такая светленько. Хорошо, сейчас они еще и под раз сгладятся, засохнут. В общем, красота, мне очень нравится. Тут, видите, еще пузырится. Но это ничего, но вот это уже разгладилось. Уже высохло почти. А сейчас я вам покажу подарки, которые мы будем девочкам дарить. И подготовка к крестинам. Так, первый подарок. Это, получается, моей крестнице. Вот такой набор косметики. Тут что-то, по-моему, в подарок еще смарт-часы, что-то там, ногти, короче. Я уже даже не помню. В общем, там большой набор. Но ведь я не распаковывала ничего. Так уже не покажу вам что там. Вот. А второй, девочки, это вот такой вот набор для тела. Лосьон для тела и мисс для тела бланш. Один и второй бланш. Мне самой нравится аромат. Ну и думаю, для девочки почти подростка, я думаю, что это нормально будет по аромату. Дальше это уже то, что нужно нам для Кристин, нашему малышу. Первое, это вот такое маленькое полотенце. В чисто белых цветах не было. Блин, нитки какие-то надо будет обрезать. В чисто белых цветах не было, поэтому взяла вот такое. Самое светлое желтенькое было. Оно остается в церкви. Вот это вот полотенчико. И второе, это большое. Оно тоже таким желтовато-бежевый, желтоватый оттенок. Большое банное. Оно уже остается у нас. То есть, чем его будут вытирать. Крестик, все вот эти иконки, все вот это мы будем покупать в самой церкви. И следующее, это вот такая рубашка крестильная. Ее можно и мальчикам, и девочкам. Вот такая тепленькая, кстати, потому что, может быть, будет там прохладно. Неизвестно. В общем, отпарю я ее в четверг. Сегодня у нас вот вторник. То есть, а в четверг я буду уже собирать сумки. Едем мы в субботу утром. В четверг буду основную всю часть делать, это собирать сумки, вот отпаривать свое платье. Мужа рубашку я уже отпарила. Вот. В пятницу нам нужно будет заправить машину. То есть такие дела сделать. В субботу, чтобы просто сесть и ехать. Утром ни на что не отвлекаться. Вот. Сегодня была на маникюре, до вам забыла заснять, но вы видели его френч. И вот после вот такой вот светоотражающий. Все, мы собрались, выезжаем на Кристину. Погода вообще хорошая, жара. Сидим сейчас, ждем пока что.
из подарков нашим детям это вот Илюша. Сейчас. Мы, кстати, уже дома приехали. Уже еще малыш спит, Максимка. Не буду включать, он музыкальный танцует, в общем. И вот такая вот штучка. Максим спит, а мы уже немножко отдохнули. Илюша в машине только спал, когда ехали. Вот такая. У нас почти такая же есть. Да, считай, такая же. Вот такая вот штучка. И Максюша вот такой вот. Что тут в комплекте? Ох. В общем, что-то тут он должен заезжать. Короче, маленькие машинки. Такие вот. Пока мы были на крестинах, мне пришла небольшая посылочка. Я вам еще ее не засняла. Вот решила сейчас покажу. Так, первое, это мужу вот такой вот спрей заказала после бритья успокаивающий. Запах классный, понравился. И ему понравился такой формат. Еще у него не было с прыскалкой спреевой. Следующее, себе крем для лица от Акт. Только неудобно, что вот этот флакон везде вот так нажал и уже это мнется. Хороший крем, в принципе, мне понравился. Неплохой. Ну, не прям вау, я бы сказала, но неплохой. Посмотрим, как будет. Тюбик достаточно большой. И консилер от Art Visage. У меня в 102 оттенке. Мне понравился, хороший, хорошо перекрывает. Хороший консилер. Девчонки, будем заканчивать наш с вами влог. Подписывайтесь, ставьте лайки. По-моему, в начале видео об этом говорила, но все равно напомню. Спасибо всем за просмотр. Подписывайтесь на мой ТикТок, ссылка будет в описании. Все как обычно. Пока-пока.